шановні телеглядачі в ефірі телеканалу Миколаїв. Програма «Запитаю владу у студії для вас. Працює Луїза Єрьоміна. Мої вітання. Гість нашої студії. Перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук. Ніколай Павлович, добрий вечір. Добрий вечір, уважами звідти. Добрий вечір, уважаємо ніколи. Давайте начнем наш разговор с одной, с одной из важнейших тем для наших горожан, для жителей области это конечно же безопасность. кто и как обеспечивает порядок и наш покой. Как раз этот вопрос, а также прохождение четвертой волны мобилизации. вы обговаривали во время своей поездки в Врадевский и Кривозерский районы и сейчас я предлагаю нашим телезрителям посмотреть видеоматериал, а после мы вернемся к обсуждению. Поїздка на Кривозерщину розпочалась із наради з активом району. На початку зустрічі усі присутні вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні та загиблих учасників антитерористичної операції Хвилини мовчання. Мешканці Кривозерщини були активними учасниками революції гідності. А сьогодні вони відстоюють незалежність нашої держави на сході країни, беручи участь у проведенні АТО. Рік назад вони, будучи звичайними громадянами. Нічого спільного не маючи з військовою службою, позову серця, душі, совісті і розуму, рушили в Київ на майдан відстоювати право вибору, право на достойне життя, право на європейські перспективи і відстояли там його. Під час наради обговорювали питання агропромислового комплексу. Микола Романчук зазначив, що цього року є надія очікувати врожай не гірше, ніж минулого року, оскільки засійно на 10-15% більше озимих культур. Окрім цього, було порушено питання ремонту доріг, а також газифікації. Не втрачатимуть своєї актуальності проекти переходу закладів соціальної сфери на альтернативні види палива. Ознайомився перший заступник губернатора з готовністю захисних споруд обох районів, оглянувши бомбосховище. на базе ПСВП Рутение М в соли Бурилове Кривозерского района, та в Радівської Центральную районную лікарні Позитивные срушения есть, но и работы еще мало. В чем заключается положительный двигатель? В первую очередь то, что они определили эти районы, где у них есть сховища, какие сховища и что необходимо сделать. Вторая задача ⁇ то, что сделано первые шаги, вывезен мусор с этих сховищах. Мусова це десятки тонн, тон, промежуток времени. Сделаны уже вже е, часть схваніли бомбового біжичів в повний під ключ, час і роботи. До кінця березня роботи на обох об'єктах потрібно завершити. Ще одне питання, що обговорювалося на зустрічі з активом районів мобілізація. Хоч і постійно контролюється, проте потребує додаткового вивчення ситуації. На сьогоднішній день. Вопрос, который касается Кровозерского района, по вопросу мобилизации и Вадьевского района, он находится на контроле местной власти. Сказать, что он полностью выполняется и контролируется, нельзя. Почему? Потому что в основном сегодня получили повестки те люди, которые сегодня связаны с землей, те, которые обрабатывают землю. А вот те многие депутаты районной рады, сельских советов, они получили сегодня право не служить и не быть в армии. Є більша просьба від сільчан от жителів цих районів проверить, наскільки соответствують їхні документи, які дають право їм не служити і, тим більше не бути в армії. Не залишилось поза увагою питання нарахування податків, оренди землі, роботи та фінансування соціальної сфери. Ніколай Павлович, какова ситуація в обласному центрі і в районах. області? В цілому можна сказати, що город Ніколаїв і область живе добрий життя. Но живя обыкновенной жизнью, нужно решать вопросы. Основные вопросы, которые сегодня есть на повестке дня, это пост который касается экономики. То бишь наполнение бюджета. Если будет наполнен бюджет, если будут деньги, которые определяют развитие Николайской области, и жизнь будет стабильной и нормальной. Если взять в целом, что касается плана и основных задач бюджета 2015 года, думаю, месяц, он выполнен в полном объеме. Поэтому следующим основным вопросом, который есть на повестке дня, это просто социальная жизнь. Вопросы социальной жизни – это все, что связано с обеспечением пенсионеров, детских садов, питанием. И среди них, среди них есть основной пост, который связан с беженцами. Это все находится под контролем одной из заместителей в администрации. И там тоже идет ситуация, которая контролируема. Один из основных вопросов, который после экономики, после социальной защиты и проблемных вопросов, есть вопрос, может быть, он на первом месте, вопрос безопасности. Безопасности не только города Николаева, а в целом Николаевского региона и в целом нашей Украины. Здесь есть много вопросов, которые стоят на повестке дня. Те вопросы, которые связаны с обеспечением безопасности людей, которые находятся на территории города Николаева и те, которые находятся на территории Николаевской области. То бишь, так называемые бомбоубежище или защитное сооружение. Защитные сооружения представляют собой реальные бомбоубежища, которые есть в серьезных компаниях. Такие компании, как крупные судостроительные заводы, такие компании, как ОБЭнерго, такие компании, как Лепзавод, как компания Небон, завод ЮТЗ, это крупнейшие заводы, которые полностью, практически, их бомбоубежище отвечает всем стандартам и нормам. Но эти стандарты, нормы ну, распространяются на людей, которые там работают. Нужно было знать и понимать, а что же у нас внутри Николаевской области, в тех районах, где живут простые люди, где живут простые люди, которые выращивают зерно. В данной ситуации они тоже быть должны быть защищены. Поэтому одной из поездок, которая была запланирована у меня, поездка в Радиевский район, в Кровое озеро, было необходимо посмотреть и увидеть, а дошла ли эта команда до тех людей, которые находятся там, которые отвечают за безопасность этих бомбоубежищ или хранилищ, или в большей степени защитных сооружений, которые есть на территории. И вот одной из поездок, которая было запланирована на неделю, я был в Кры Крылом озере. Первый вопрос – это посещение и просмотр тех защитных сооружений, которые есть на территории Крыла озера. Нужно дать как бы сигнал какой? Что 2022 -го года многие руководители даже не представляли, что на их территории есть эти защитные сооружения. На сегодняшний день уже каждый руководитель района знает количество защитных сооружений, их предназначение и уже выполняется работы, которые сегодня нужно сделать в первую очередь, чтобы эти защитные сооружения были рабочими. Если взять на сегодняшний день Крыло и озеро, то на одном из защитных сооружений вывезли около 5% мусора. Это более 50 тонн мусора, который находился там более 20 лет, и никто к нему не прикасался. Сегодня эти работы выполнены, сделано полностью электричество, побелка сделана, сделаны первые необходимые санитарные нормы. И можно сказать, что оно уже пригодно для того, чтобы люди могли какой-то период там себя защитить. Таким образом, мы поступили с Радиевкой. Когда мы приехали в Радиевку, то тот Радиевский район, который постоянно значит, значится как очень такой серьезный, политически значит, нестабильный, но работающий район, спокойные люди, и, конечно же, вопрос сегодня их защитного сооружения тоже был как важный вопрос. Я думаю, что сегодня постановочная задача, которая идет сверху, а в первую, очередь, в первую очередь он идет от премьер-министра, он является председателем комиссии по надзвучайной ситуации при работе нашего государства, режима повышенной готовности и работы экономики и надзвучайном стане в Луганской и Донецкой областях. Поэтому команда пошла сверху по регионам, а регионы довели их до района. И вот тот объект, который называется районный будем сказать, объект обеспечения, значит, их, будем считать, защитное сооружение соответствует всем нормам. Оно уже как бы восстановлено, имеет свои инвентарные номера и имеет свой рабочий ритм. Сооружения защитные, которые находятся на территории больницы, центральной районной больницы в Врадьевке, Мне так кажется, что там никогда она не была поспособлена для защитных функций, выполнять свои защитные функции. Но сегодня и руководство района, и главный врач района Сделали очень много, практически тоже это уже живое реальное сооружение, которое в любой момент может выполнить свои функции. Что в целом, если подсказать или сказать, и как оно сегодня сопоставимо с теми задачами? Если мы еще в прошлом году сделали инвентаризацию защитных сооружений в целом по Николаевской области, и она соответствовала где-то 40%, то мы даже не думали, не ожидали, что мы так быстро сделаем. И сегодня ревизию всех зданий и сооружений, которые подготовлены выполнять функцию защитных сооружений, практически сделали уже до 75%. Задача сегодня поставлена Арсением Петровичем, премьер-министром, в феврале месяце и в марте месяце закончить в полном объеме ревизию и ремонт этих зданий и сооружений, которые выполняют функцию защитных сооружений, то бишь бомбоубежищ. Очень отрадно отметить, что многие районы, в том числе, значит, и Очаковский район, и Первомайский район, и Вознесенский район, и город Николаев, в том числе проявили активность. Депутаты проявили позицию, то, что они являются хозяевами, и то, что они переживают за людей, которые находятся на их территории. То есть заложили в бюджете финансирование, Это впервые за весь период прямые деньги под ремонт зданий и сооружений, выполняющих функцию защитных зданий и сооружений. Это нужно сказать, что Сегодня сработало. Многие руководители практически выходят уже, заканчивают полностью ремонт, и профилактику защитных сооружений. Таким образом, не дает права значит, сказать, что то, что я увидел в этих двух районах, распространяется на все районы Николаевской области. Хотя впереди у нас еще есть много поездок. Мы будем смотреть не только эти районы, будем контролировать и другие районы. Я думаю, служба МЧС, которая сегодня на чрезвычайных ситуациях, которая есть в Николаевском регионе, Николаевская область, выполнит свои функции, контрольные функции за реализацию той программы, которая поставлена премьер-министром к 1 апреля, закончить ремонт зданий и сооружений, которые выполняют функции как защитные. В целом, нужно отметить, что люди относятся с пониманием, эти работы, которые они запланировали, будут выполнены. Николай Павлович, одним из нашумевших остается вопрос о дальнейшем существовании предприятия реконструкции. Оно находится в село Лепетихо в Березнеговатском районе. Вы там были? Вы встретились и с жителями села, вы встретились и с трудовым коллективом. Я сейчас также предлагаю вниманию наших телезрителей видеоматериал моих коллег, а позже мы его обсудим. Державне підприємство «Дослідне господарство реконструкція свого часу одне з найперспективніших та найуспішніших у Березгувацькому районі. Сьогодні перебуває у занедбаному стані. Красномовним свідченням цього є, хоча б той факт, що з 10 тисяч гектарів землі податків сплачуються лише 55 тисяч гривень, тобто близько 5 гривень з гектара. Крім того, взагалі відсутня соціальна підтримка і працівників підприємства, і жителів села Лепетихи. Перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук назвав таку ситуацію неприпустимою. Сьогодні у вас це страшно. Це страшно. Одна з найсильних, найбагатих багатих сіл Брезнювацького району, якими гордились всі. Все, що краще, бо це був реконструкції. Саме лучші дороги, найші будинок, саме велике господарство, фермерське це де? Реконструкції. А для кого це все було? Це все було для людей. А сьогодні для кучки людей, які думають, що вони такі сміливі, такі геройські, що вони сьогодні можуть керувати і управляти землею. Це земля не їхня, це земля державна. За останні 9 років економічні показники реконструкції постійно знижувались. Чимало претензій висловлюють на адресу колишнього керівника господарства Миколи Михальчука. За час роботи в родгоспі він вже працює 9 років. Розвитку господарства я не бачив. Чому Радгосреконструкція за 9 років не придбав ні одного трактора, ні одного комбайна. Новий директор Костянтин Веселов не може приступити до виконання своїх обов'язків, оскільки частина трудового колективу не згодна з його призначенням. Основний аргумент працівників очолювати підприємство має людина місцева з їх села. Слід зазначити, що дослідне господарство -реконструкція – це державне підприємство, підпорядковане селекційно-генетичному інституту національного центру на та сортовивчення. І його керівник не обирається трудовим колективом. Якщо керівник там ну, завтрашнього дня, чи там. З понеділка не приступить до роботи і не почне реалізовувати якусь виробничу програму. Це господарство накриється взагалі, світить йому банкротство з подальшою ліквідацією. Можливо. Новопризначений директор Костянтин Веселов запевнив селян, що порядок у господарстві буде наведено найближчим часом, якщо йому дадуть працювати. Все, ми приведемо в порядок і наведемо ми тут порядок. І також я вам хочу завірити, що соціальна сфера буде заключений договір на соціальну сферу. Также ні будуть обіжатися пенсіонери, тут такого безладу. Між прихильниками нового та старого керівництва підприємства відбулася досить емоційна дискусія. Заслухавши обидві сторони конфлікту, Микола Романчук зазначив, що обласна влада зробить усе можливе для відновлення роботи господарства у рамках чинного законодавства. Ніколай палич, які путі рішення сложившися проблеми, і чим може помочь обласна власть, щоб це підприємство в конце не стало банкротом. На сегодняшний день Геленевадский район, а тем более совхоз реконструкция, для меня известна не только по наслышке, а в реальности. Потому что я есть родом из Бережневатского района. И по рекомендации и указанию главы администрации Мерикова Дима Ивановича, мне было поручено проехать с рабочими визитами, и посмотреть, что там происходит, и как там обстоят дела в действительности, в реальности, как живут люди. В первую очередь я, как человек, который имеет какой-то определенный жизненный опыт, опыт, для себя осознал и понял, что есть проблема. Проблема есть уже в конечном итоге не в людях, не в тех людях, которые живут и в пенсионерах, и в учителях, не в тех людях, которые работают и выполняют сегодня функции по обработке земли. Проблема есть в той задаче, которая называется руководство. В данной ситуации новый руководитель, который пошел в VSLO, хочет чтобы там было хорошо, а старый, который там был, Михальчук, не смог сделать, чтобы не было той ситуации, которая есть. Ситуация, насколько накаленная, насколько она имеет сегодня, будем считать, и, и воинственный и политический характер, что в любой момент может произойти взрыв. И мне не поехать туда, а тем более не выполнить поручение в администрации, было бы неправильно. Поэтому, когда я приехал и увидел, что там происходит, я четко понял и знал, что есть село Лепетиха. в селе живут люди. Эти люди разделились на две категории. Первая категория – селяне, учителя, пенсионеры. Вторая категория – это бизнесмены, те, которые непосредственно работают, выполняют э, свои работы. 10 тысяч гектаров земли – это не одна тысяча, это не 100 и не 200 гектаров, это очень в бизнесе серьезный объем работы, который нужно будет выполнять. Это государственная земля, это государственный совхоз. И тем более, значит, и понимая и зная, что государство не только должно обрабатывать, но еще и должно зарабатывать. А если мы посмотрим, посмотрим в динамике руководства и принципы выполнения задач, которые выполнял Михальчук, то динамика показывает, что каждый год, каждый год значит, и этот объект нес убыточный, то есть выполнял функцию убыточного предприятия. Практически не выплачивал заработную плат, не платились налоги в бюджет. И, естественно, естественно не было подписано договор о социальном партнерстве с людьми, то бишь с сельским советом, который сегодня есть как бы, законодательной функции на территории этого села. Если мы посмотрим в докладах, которые были, которые прозвучали, то сумма взноса в 2012 году за год, за обработку 10 тысяч гектаров земли, составляет 50 гривен. Ну, просто смешно. Это просто непонятно, почему так происходило. Да, люди терпели. И если посмотреть на сегодняшний день, что есть фермеры, есть руководитель, и можем забыть 2012 год, сказать, что так произошло, другие деньги давали. Мы, может, не знаем о них. Но то, что в социальном плане произошло, когда люди, которые отработали большой период времени, практически всю свою жизнь в этом селе, и они умерли, и не было кому похоронить, это уже называется кощунство. Кощунство тех руководителей, тех бизнесменов, которые хотят от земли взять все, а народу не дать ничего. И не послушать одну и другую сторону было бы неправильно. Поэтому я вынужден был как бы вести такой диалог. Он был на повышенных тонах. Он был, может быть, даже с оскорблением в адрес администрации. Но администрация и должна прислушаться к мнению и послушать рекомендации тех людей, которые там живут. Поэтому я сразу сказал, что я критику понимаю. Мы, как администрация, заинтересованы в стабильности работы данного предприятия. И мы ни в коем случае не будем делать что-то негативное. Мы должны были значит, принципиально подойти к этому вопросу успокоить людей и дать возможность им право выбора. Право выбора не в том, кто будет руководителем, а право выбора как можно быстрее они объединяют. Они живут в селе на одной территории, они практически все друг друга каждый день видят. Они все друг друга каждый день видят и слышат. И поэтому посеять зерно начать ревности или посеять зерно негативного отношения друг к другу мы не имеем права как администрация. Мы должны до конца изучить виновность старого руководителя в тех проблемных вопросах, которые были. Не лица, как я уже сказал, прокуратура на базе тех данных, которые сегодня есть. Правильно проанализировать и убедить или доказать, есть там ли нарушения экономические, юридические, нарушения законодательной базы. И если это нарушение есть, то быстренько принять экстренные меры по, грубо говоря, нарушению тех законодательных вопросов, которые были сделан или выполнен старый команда руководителей, которые есть. Поэтому для народа сегодня не так важно, это старый руководитель или новый руководитель. Для народа важно объединение и наполнение социального пакета проблемных вопросов, которые есть на этой территории. Какие там вопросы есть? Вы слышали. Это детский садик. Это сегодня один из самых больших дворцов культуры, который был тогда в Березневатском районе, не отапливается. Сегодня есть проблемы с выплатой зародной платы. Сегодня есть проблемы с паями и поддержкой тех селян, которые там живут. Я думаю, что после всех рабочих поездок, которые были, я доложил эту ситуацию в администрации и будет в ближайшее время принято правильное решение по дальнейшему наращиванию объемных показателей в совхозе реконструкции. Мы с вами все понимаем и знаем, что уже медленно решать нельзя потому что на улице уже температура поднимается. Есть необходимость проверить наличие фондового, фонда семян, наличие удобрений, наличие топлива, которое позволило бы обработать эту землю уже весной 2015 года, чтобы заложить нормальный яровой урожай для жизнедеятельности этого села, этих людей, которые там проживают. Поэтому наша функция как администрации как можно быстрее принять правильное решение в пользу ни одного коллектива, а всех селян, которые живут на этой территории. Николай Павлович, наконец-то решилась проблема собственников квартир новостройки в районе улицы Водопроводная. У этого дома до сих пор не было адреса, жильцы не могли вселиться, были проблемы с газкой, что самое отручающее, это все тянулось очень-очень долгое время. А Я сейчас также предлагаю нашим телезрителям посмотреть видеоматериал, после мы вернемся к обсуждению. Ініціативна група мешканців в черговий раз зібралася на подвір'ї свого нового будинку, який ось уже декілька років супроводжують клопоти, подорожчання будівництва, погодження та дозволи. На цей час більшість проблемних моментів вирішена. З боку забудовника робота ведеться згідно з планом. Архітектурна комісія надала ліцензію комунікації та мережі у справному стані. На зустрічі з власниками був присутній перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук, до якого наприкінці минулого року звернулися власники квартир у новобудові задля вирішення спірних питань. Ми знайшли консенсус, що всі місці адміністрація, ті люди, які непосередньо начальник управління МЧС, довжні допомогти. Согласіться з тим, що сьогодні денег, тут деніг, але допомогти Ми, маємо. ми допомогли. Сьогодні не получили лицензию, в Києві, получать. Глибокий інвентарний номер, адрес почув адрес можна буде поняти роботи по газифікації, підключенні, по електроснабженню і водоснабженні. Майбутні мешканці узгоджували організаційні моменти: отримання технічних паспортів на квартири, свідоцтв реєстрації приватної власності, обговорювали плани створення організації співвласників багатоквартирного будинку. Час подумати і про благоустрій. Вот где мы находимся за нами, это детская площадка здесь будет установка забора, ворота, ну, остекление балконов. Остались не, небольшие вопросы, так как коммуникации все подведены, вода, канализация, электроэнергия, газ, котельная испытана. Власники квартир мають надію, що протягом наступних двох-трьох місяців вони стануть повноправними мешканцями новобудови на водопровідній 34. питання. Залишається на контролі обласної влади Николай Павлович, як швидко власники цих квартир зможуть стати вже повноправними жильцями, і що було зроблено з сторони обласної влади для рішення цієї проблемної ситуації. Ну, Я еще раз хочу сказать, уважаемые зрители, уважаемые николаевцы, что любые посты, которые есть на территории Николаев, в Николаевской области, а их много, их очень много, есть те посты, которые с бородой, есть те посты, которые сегодняшние, их накопилось у людей, и не решать эти посты было бы неправильно. Есть сложные посты, есть экономические посты, есть юридические посты, есть социальные посты. Здесь же вопрос дома. Дом, который расположенный на проспекте Ленина на пересечении водопровод. Я почему говорю дома, потому что у него нет адреса. Я бы сказал, проспект Ленина 176, дробь 1. А у него нет адреса. Если у человека есть и он уважаемый человек, а у него нет ни имени, ни отчества, не потому что его нет, а потому что у него нет паспорта, он потерял. Мы ему делаем новый паспорт. А если дом построен, ему нужно дать номер улицу, название. И вот 8 лет, 8 лет, я никого не хочу в чем-то обвинить. Абсолютно не хочу. Я просто хочу сказать, что 8 лет обращались ныне покойный Чайки. Не будем говорить. К Круглову обращались. К Николенко обращались. К другим обращались. Человеку было 60 лет в момент перечисления денежных средств. Сегодня 68, а он еще не знает номер дома, в котором он будет жить. В этой ситуации значит, администрация взяла под контроль эти вопросы. С 27 декабря 2014 года процесс начался. То есть ко мне пришли люди и сказали, помогите. Прежде чем помочь, нужно изучить вопрос глубоко. То есть где корни и кто виновен в том, что не получается. Фактически каждый день, каждую неделю мы проводили совещания. Совещания были небольшие с присутствием представителей дома, с присутствием строителя, который непосредственно отвечает. И те службы, которые влияют на процесс, которые говорят, что нужно дать лицензию для получения права получить адресный номер этого дома. Время прошло буквально полтора месяца. Все вместе, все дружно понимали, слушались. Я привык решать эти вопросы по рекомендации, по просьбе людей не в позицию оскорбления, а в позицию, чтобы мы слушали друг друга. И вот когда я пришел к ним и люди, попросил людей, чтобы мы друг друга слышали, то бишь они задавали вопросы, а мы отвечали и правильно понимали, как ответить, в идеологии вместе жители, застройщик и администрация решили эту проблему. На сегодняшний день лицензия выдана, в ближайшее время ожидается получение номера и статус этого дома. После получения адресного адреса на этом доме начнутся работы, которые связаны а, с подключением то бишь, обэнерго, с, б водопровод, водоканал, и г значит газ, который должен подать туда газ. Все в комплексе этих вопросы будут взяты на контроль. Я думаю, что каждый руководитель предприятия, который он позволяет, знает этот дом знают и, люди, которые непосредственно работают в МЧС на случайной ситуации, что они, за что они отвечают, чтобы дом был безопасный, теплый, освещаемый и с номером, с документом, который позволяет каждому человеку сказать мой адрес, уже конкретно не водопроводных проспект, а конкретный номер, который они получат. дякую вам дуже за ефір. Я благодарю вас за те, що ви цілий на всі мої випроси нашим телеглядачам. Я хочу ще раз нагадати, що гостем нашій студії був перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук. У студії для вас працювала Луїза Єреміна. На все добре.